Yeah. Героя наступного випуску програми Герої нашого часу занадто багато, якби і цілком напевне можна стверджувати, що якби не оці якби, життя його склалося б зовсім по іншому. Краще гірше, як знати, що змінилося б в душі житті нашого героя, якби він народився однією дитиною в заможній родині, а не разом з ще чотирма братами і сестрами виховувався у сиротинці і прийомній родині. Якби сито витрачав. В гроші свого батька, а не одразу після школи пішов заробляти гроші. І якби не вирішив, що, попри все, бажає захищати батьківщину, як сироту його не призвали на строкову службу, він сам написав заяву. Так Юрій Володимирович Кузьменко, уродженець села Полісся, сім років тому потрапив до морфлоту. Потрапити саме на катер зв'язку «Коростень» йому допомогли земляки. Ну, це благодаря Ахримчуку Андрію Валерійовичу і Сергію Вербіському. Він теж допомогти, це мой бывший шеф. он мне помог устроиться вообще в армию попасть, а Андрей Валерьевич помог устроиться именно на катер Коростень. Я уже вот-вот попал бы на флагман Гетьман Сайдачный. Тут мы встретились с Андреем Валерьевичем, познакомились в военкомате там же, когда я проходил комиссию. Он говорит, зачем тебе вот на Сайдачный? Он тоже стоит в Севастополе, давай лучше на наш катер Коростынь. Я тогда ее о существовании даже не знал. Говорит, вот стоит в Севастополе катер Коростень. давай к нам. Ну, можно, мне же все равно, все равно в Севастополь, там на море морячок. И подписал контракт, помню там отношения, привез все, и так вот я пошел на катер по Это проект катер связи, он исполняет как связной катер, там, связь там. Ну, в данный момент мы в основном это как вспомогательные, кого-то вывести, где-то прокатать уже, так как более показательный катер, прогулочный, типа, вот для таких достаточно высоких персон. Например, в этом году мы там катали и министра обороны на день флота, и Михаила Саакашвили, и, там, и командующего нашего. Так ты постоянно на парадах участвуем. Вот, ну, вот, сейчас мы вот такую вот функцию исполняем. Вот. А вообще это катер связи. У нас достаточно норма нормальная связь вот, нормальные установки связные, на которых не на каждом катере такие есть. Вот, так что, такой вот катерок. Он не боевой, у нас нет ни вооружения, ничего, просто связь. Юрій Кузьменко на флоті сім років. До того ж служив у Севастополі. А отже, усі перипетії, пов'язані з фактичною експропріацією Криму, відбувались у нього на очах. каже одного дня він прокинувся, і його рідний катер вже стояв у причалу з Андріївським прапором на флагштоці, проте ще з українським на борту. Сейчас как-то и страх, и злость уже все осело. Вот. Немножко ненависть там немножко осталась. И очень жаль самого города Севастополь, что потеряли такой город. Так, ну, как воспоминания? Есть плохие воспоминания о плохих людях, которые там остались, которые предали там, наш механик, наш бывший командир, там, который сам же и поднял на катере коростень а флаг Андреевский, это командир команды, капитан-лейтенант. Вот. Но есть и хорошие воспоминания нашлась дружба, доказалась дружба, доказалась преданность стране многих матросов и офицеров, там, мечманов вот есть много личностей, которые вообще там классно так поступили, например командир там мечман Гордузенко, он сам с Винницы, но много лет жил и служил в Севастополе, жена, есть ребенок, есть квартира, есть он все это, ну, квартиру все это бросил там сколько лет он все это копил, все бросил забрал жену, забрал ребенка за свои там мичманские там гроши, но ну, все же тянется эту семью вот и в Украине все-таки вернулся на катер, ну, много разных воспоминаний, в основном много жаль этого города, вот, а как там тогда происходило, обидно немножко, что нас немножко так кинули, по-моему, вот оставили так, развели руками и делайте что хотите, вот. там условия жизни были отличные отличное море, там нам и жилье давали, там классное это, общежитие было, классно обставлено, все это забрали, все это разбомбили там. Вот, и распустили, гулять не хочу. При взятии, когда уже все референдум прошел, и Севастополь, это уже как бы Россия, над всеми частями Украины уже российский флаг, Украину вернуться нельзя, потому что Украина не, не приняла закон о выводе войск, и мы не могли вернуться, потому что мы считается дезертирами. Ну, мне попроще. У меня там, так бы сказать, квартира была. Я жил на квартире. Пацаны, бывший командир э, части, где мы швартовались, он за, россия, за россиян остался, но он разрешал еще в общежитии пожить. И иногда говорил там врам, что чуть-чуть там что-то там перекусить давали. Вот. Ну, некоторые пацаны так бегали, пока деньги были. Не снимали где-то жилье, где-то знакомых ночевали там прятали документы, потому что говорили, там и документы, россияне рвали. Ну так, ноутбуки, телефоны забирали, вот по хамски Там больше, может быть, самооборона, может, и, и россияне, я не в курсе. Ну, я товарищам чуть-чуть помогал, там что-то с дома там, покушать, подвозил. Вот сюда нельзя, и там не нужно, вот так это и было, ну, один период. Потом все-таки ввели этот закон о войск, и мы быстренько на поезд с вещами, потому что приходили в часть там. Не пропускают украинец. Все, иди отсюда. Это российская воинская часть. Нельзя, запретная зона. Слушай, ну, из тех, кто служил на корабле «Коростынь», сколько людей вернулись в Украину и сколько осталось? Ну, хотя бы приблизительно. То есть это... Ну, из семи человек три вернулось. Это из командиром Три. Это из семи. А вообще у нас команда была с трех катеров, там человек 14 где-то было экипажа. Ну вот пять человек вернулось. То Один есть осталось много. Осталось. Да, но. Ну больше это, конечно, какие-то, наверное, бытовые, да, моменты, то есть семья. Э, да, есть это, и я как бы немного их понимаю. Там вся жизнь позади, вот вот уже пенсия, куда там уже рваться на новую жизнь, там дети взрослеют. Да, были такие, что там семья такой вот. Ну и были молодые пацаны, которые служат только по первому как контракту и пооставались там заради, ну там пообещали им там деньги и они там пооставались. Хотя семья на Украине, они там пооставались. Я их не понимаю, их не поступим. вообще. Там пускай есть и семья, еще в Крыму еще ладно. А тут за денег, рубежу, не знаю. Не дарите мне берег, подарите мне море. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Я за это, ребят. Достеменно невідомо, проте здається, що й самому герою нашої програми довелося для себе вирішувати цю проблему залишатися чи повертатися в Україну. І знову ж, за чутками, аргументи на користь того, аби залишитися, були дуже вагомі: кохання, дитина зробити саме такий вибір Юрію Кузьменку допомогла образа на російського старшого брата. Юрій сприйняв введення російських військ як зраду і особисту образу. Ті часи. Він згадує з небажанням проте й наступний етап приїзд додому після виведення українських військ із Криму був сповнений невизначеністю. мною ще два товариші вернулись з катера «Коростень» з Полеся, Панчук Тарас, он з Полесі, і второй з жопче Саша Волочко. я какби старший по службі, тому старший товариш товариші у нас контракти підписані, нужно служить. Пускай даже катера нету. Мы сначала сюда в мэрию приехали. Ахренчук опять же нам помог, созвонился с командиром ушомерской части, дал машину, мы взяли личные дела и начали устраиваться в ушомерскую часть. Дали отношения, мы там выбили себе должностя, нормальные должностя. Вот, дали отношения, сказали ехать в, штаб, в генштаб в Киев и все, и будете служить в Ушомере. Ну, тоже неплохо, так как в Полесе есть, это возле Ушомера, есть квартира, жили бы там, ездили бы там в части, было бы хорошо, служили бы. Пускай не те зарплаты, не те условия. Ну, поехали в Киев, а там нас никуда не отпустили. Собрались все в актовом зале. Приехал наш командующий, сказал, мы не знали тогда, что корабли вообще будут возвращаться, потому я уже устраивался в другую часть. Сказал, что никого никто не отпустит в другие части. Он хочет, чтобы мы отдохнули пару недель. И потом опять на корабли. Сказал, что корабли возвращаются. Мы же там обрадовались, все там, казаки, кистяк флоту, все, чекайте. И две недели мы побыли в Броварах, потом нас в Одессу. Там, и 4 мая мы поехали уже, именно мы поехали за катером Коростень. 6 мая у меня день рождения, я с Севастополя про катер Коростень в Очаков. Да. Ну, довольный был как бы, во-первых, я очень рад был видеть опять этот Севастополь, как бы, будто как в последний раз. Вот. Нас поселили в нашей части, в нашем же общежитии, где у меня была комната, в другую комнату. Даже постели не выдали, так дали подушку и одеяло, вот, все, живите. Я товарищам говорю, пацаны, последняя ночь в Севастополе, я здесь спать не буду. Я в город, там, прощаться с городом, все. и на следующий день... Мы увидели командира своего, он там оставался, чтобы перешел на Украину, он там оставался, чтобы присматривать за катером. Очень рад был его увидеть. Мы на час опоздали, потому что русское время, мы не учли немножко. Потом увидели катер, мы, конечно, его, ну как снаружи он классный, такой же и остался, а внутри не узнали. Все растаскали, все пусто, у меня никогда не было машинного отделения такого пустого переходить на Украину с одним ключом, там, там ни гаечек, ни болтиков, вплоть до того, что даже утюга, там удочки все поворовали, там, да, там кабеля, даже антенну и ту своровали. Все повыносили, хорошо хоть топливо хотело на Украину. Такое. Ну, все равно рад был видеть, видел этих э, парней, которые пришли на Россию. Они не подошли поздороваться, там, смотрели издалека. Злой был. Ну, хотел ему глаза, конечно, посмотреть, потому что мы ссорились с ними. Мы когда еще были в Броварах, мне командир позвонил и сказал, едете 4 мая забирать катер коросты. Я же довольный. А им, россиянам, пообещали, что вы пока <coughs> вы дальше служите до 16-го года, будете служить на своих же должностях, на своих кораблях, никуда не уйдете и будете получать там миллионы рублей. А в итоге звоню пацанам, говорю, что пацаны, готовьтесь, приезжаем хатер катер забирать. Они не, не, не может быть, мы там до 16 -го года будем на них служить, все такое. И вот мы и приехали, хотели ему глаза посмотреть, что был же прав. Не подошли. Механик подошел, там начал рассказывать, что он там миллионы там получает, все такое. Вот, ну, тоже не рад его был. Не хотелось миллионов? Нет, а русских не хочу. Противагою до російських мільйонів для Юрія стали як нетривіально це звучить рідні поля й лани, і калини біля вікна. Загалом те, що ми не завжди свідомо цінимо, коли маємо, і те, що так гірко буває втратити назавжди. Сьогодні Юрій Кузьменко проходить службу в Одесі. Там і море не те, і масштаби не ті. Проте флот рідний і совість чиста. Ну, флот маленький уже. и другое. Как бы мы почаще начали у моря выходить в Одессе. И в Одессе лучше относятся к ремонтам. Я как моторист это хорошо заметил, что в Севастополе много, что мы делали за свой счет. Потому что не было там нормальных мастерских, которые были, все равно деньги требовали. В основном мы ходили на гражданские и платили за свой счет. А здесь в Одессе постоянно ремонтируют, что обновляют, так что это что большой плюс. Насчет условий службы, ну, тут уже не то. Не та, ну, нет той свободы, как раньше. Намного больше начальства, потому что все съехалось в одну вот эту Одессу. Вот. Насчет Климата тоже все не то. Зима. Не так свободно в смысле в самоволке ходить, э, Vou... э, а во время службы идти get... в ресторане посидеть? Нет, ну не так и в Севастополе мы тоже не ходили там по ресторанам во время службы. На сходы мы ходим так же само, отпускают там увольнение и все такое. Но не свободно как бы по службе. Я мог без проблем там пойти, где-то пройтись по причалу, прогуляться, там передать кому-то там привет, там постоять покурить где-то, с кем-то поговорить на кораблях. Сейчас уже такого нет. Вот все где-то заняты, что-то такое, там где-то без работы стоишь, а что ты без работы стоишь, а где ты служишь, а ну там. Сейчас мы командиру ну-ну-ну, что это для Сейчас же вот вообще армии, э, армии в общее, то есть и флоту, наверное, в частности, уделяют намного больше времени и денег, и внимания, и так далее. Вообще вы это почувствовали? Да, это очень заметно. Возможно, к сожалению, это из-за того, что происходит в стране, вот скорее всего. Но да, это очень ощутимо. Закупаются там все на катера, на корабли, я не знаю, как на сухопутные части, но все закупаются, все новое там, содержание совсем другое. Нас в Одессе начали так кормить, что я дома никогда не кушал, там на убой просто, там йогурт и бананчики, такое вот. Форма там новая, надо, все там с вещевиком без проблем. Ну, обеспечивают всем по полной. Зарплаты, по-моему, те же остались, если, если не меняется должность. Вот, а так... Очень чувствується. Я журналі, навіть начали чаще в морі ходити, тому що начали нас заправляти, начали нас ремонтувати. До України повернулися і інші кораблі українського флоту, що базувалися в Криму. Практично кожен корабль чи катер має своїх шефів, які раніше і в гості приїздили і допомагали, чим було необхідно. Кожного року аж до минулого. І користенські делегації на День морфлота приїздили на катер. Є таке поняття шефська допомога. Краснойская мэрия нам помогает, там красочки подвезет, вагоночки, там одежду подвезет, так вот, постоянно помогали. Ну, тут плюс там какие-то подарки взамен, там, они нам кружечки, мы им кружечки, мы им с ка скоростным катером, они нам с городом. Вот так каждый год да. В этом году все изменилось, не было гостей, в этом году не приехали. Ну, тоже, возможно, из-за того, как я общался, насчет, почему тоже не было помощи, потому что... Но Мэри откуда берет деньги? С частных предпринимателей. Они ходят, постоянно просят деньги на АТО, те им выделяют деньги. Потом Мэри опять же бежит и просит деньги на катер корост. И они говорят, ну сколько можно давать -то. Не давай на корова. Ну, потому в этом году немножко помощи не было. Вот, Ну да, приезжали, всегда гостили. Мы тоже очень рады были, были их видеть. Когда они приезжают, это для нас был праздник. Они всегда на День флота приезжали, отдыхали. Вот. Ну, много людей знаю, которые здесь, ну так, узнаю в городе, которые были на катере «Корс» Иногда меня узнают, говорят, вот ты же там морячок помнишь, я там в том году там приезжал там, да, да, приезжали, да, отдыхали, ну и помогали нам неплохо Слушай, а вот ну, как много вообще катеров, кораблей с названиями городов? Таких вот, ну в принципе, Корс, это небольшой город Почти все это зависит, скорее всего, тоже от того, что какой город помогает, ну, типа, содержит корабль. Там, же, ну, вот Гетьман Сайдачный, это не, город, ну, не города, но ну, все-таки он флагман, ему можно. Там, маленькие, совсем маленькие катерки, там просто бортовой номер и все. А так, Баст, Балта, там, Шостка, вот такие, там, Борщи, все они так называются в честь городов. Недавно при мне назвали артиллерийский катер Ривны. С Рона приезжали мэри, там, батюшка, там, им там, название этого катера вручили, переименовали катер. Вот. Ну, из-за этого. Так что в России там просто бортовые номера, а у нас название городов. Здавалося б, після пережитого мало б хотітися спокою. Проте Юрій і його друзі написали рапорти про те, що хочуть служити в сухопутних військах у зоні проведення антитерористичної операції. Його рапорт підписали. Саме тому на зустріч механік морфлоту прийшов у камуфляжі. Єсть учасник бойових дій, створення. Ну, самовольно написали рапорта добровольно, <coughs> чтобы нас взяли выполнять боевые задачи в зоне проведения антитеррористичной операции. У нас 15 человек с нашей базы одесской повезли. <coughs> мы еще не знали, куда мы попадем вообще. Нам сразу форму одну дали, потом Николаеву вторую дали, отвезли в Николаев широкий лан. Там начали нас, ну, там пару дней нас там поддержали, потом вот так вот: ты, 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 там, минометчик. Там. Вот так вот. И мы попали в минометку. Я со всеми своими товарищами, 15 человек попали в минометку. Нас, так бы сказать, подготовили, больше готовили в живото, чем в Николаеве. И попал в Широкино, воевал в Широкино, участвовал в боях. Был сначала заряжающим, потом стал корректировщиком. Вот. Но больше исполнял как заряжающий. Ну, иногда там учил, показывал такое вот. И да, были в Широкино, воевали. Вот, вернулся недавно. И в отпуск. Ты сейчас в отпуске? Да. Просто по, после оттуда, да? Это свой отпуск, заработанный а. за год. 30 суток, да. Понятно. Там еще атошный должен быть 15 суток, но ну, там не факт, что там добиваются одни, одни не добиваются, там непонятно. Можно нельзя там на его ездить. Слушай, как твои близкие, родные вообще вот? реагировали на твое решение написать э, рапорт о том, что ты хочешь в АТО. Все-таки э, я думаю, они пережили стресс тогда, когда вот этот Крым, вот эта история с Крымом, и тут очередной не отговаривали не там. Ну, так как после когда был взят Крым, и пошли там всякие слухи там, одни, что я где-то в плену, вторые, что где-то там ранен, все такое. И сделал выводы, и не сказал никому с родственников, ни братьям, ни сестрам, что я туда поехал. Решил, приеду, если все будет хорошо, тогда скажу. Если плохо, там где-то отличусь, потом скажу, что там был. В интернет фотки же вылаживаю, и тоже близкие заходят в интернет и видят фотографии. Потому я всем говорю, что это международное учение. Я езжу просто на полигон, мы там то в море, то на полигоне, там я там вот минометчик, такой вот повелись, послушали. А уже после возвращения то, когда я жив, здоров, все собрал документы и сказал брату, сказал сестре, сказал, ну всем там начал рассказывать. Конечно, там слезы, все такое, там до сих пор многие не могут поверить, многие до сих пор и не знают. Вот они привыкли меня видеть даже в военно-морской форме, а тут подумали, что вот купил вот такую вот такой с шевронами, я тоже хожу. Вот. Ну, понятно же, там поплакали, немножко покричали, такое по-доброму. Типа, зачем ты вот это вот, там, сильно просят, чтобы я больше туда не ехал. Там, ну, все-таки боятся, меня, Вот. Ну, после того только сказал. Юр, а сам ты не жалеешь? Ведь э, все-таки служба в мирное время, ну, мирная служба, несение, это ближе, ну, сродни работе обычной. А это все-таки война. Нужно нужно ли тебе было? Тут ты не жалеешь, что ты все-таки этот рапорт написал. Нет, не жалею. Во-первых, по путешеству. Во-вторых, друзей хороших нашел. Вот. А в третьих ну, просто хотелось как-то вынести свою лепту, чтобы там, потом внукам когда-то сказать, что я там не сидел где-нибудь на корме катера, не покуривал, пока там воевали. Вот. Не, не жалею. Плюс, что мечи, все так благополучно обошлось, что все жили здоровы, поэтому м -м, все нормально. Лишь потом кто-то долго не сможет забыть, как шатаясь бойцы об траву вытирали мечи. И как Глопала крыльями черное племя ворон. Как смеялась небо, а потом прикусила язык. И дрожала рука у того, кто остался жив. Вообще, как я понимаю, и с местным населением вам довелось пообщаться, да, вот там, зоне оттуда. Mm. Нет? Не разговаривал, там, как волки смотрят, потому не стал разговаривать. То есть а, они смотрят, потому что они не хотят а, украинцев тут видеть, или они просто уже устали от этого всего, и поэтому так. Ну, ну, как бы, ответа ну, на этот вопрос у тебя нет. Даже, даже не знаю, да. Может быть, они, может быть, и надоело, сколько можно по их огородам там ездить к нашим там. Уралу нашему там все такое. А может быть они просто смотрели на нас как волки, как на врагов, и там сами сразу на телефончик там сепаратистам вот приехала минометка ловить их. Вот. Ну, не знаю, что они там думали, такое вот. Но не разговаривал. А бывали горячие какие-то такие моменты? Горячие в смысле. Очень. Остриело. Да, были. мышь как артиллерия, и вот артиллерия нас била. Единственный раз, когда я очень испугался, это когда мы сидели все 15 человек там в маленькой комнатке, и россияне то ли пристреливались, то ли неправильно били. Но ну, мины падали. Одна, вторая, третья. И все в нашу сторону. Все ближе, ближе, ближе. Сидишь уже сердце так это останавливается. Вот все, сейчас наша прилетит. Вот там рядом упал ну все, сейчас точно наших пойдет. И вот все, вот уже почти того, по стеночкой, и все, сейчас даст, и все. И остановилась, это обстрел остановился, все, а мы любовь. там все вздохнули, там... Стоит того, чтобы ждать. Вот. Ну, там еще плюс, что шо, шок немножко, потому много, может быть, и не помню там страха. Потому что помню, что я был в одной точке, там, с автоматом, с бронежилетом прихожу у себя, я уже в другой точке бегу, так хорошо, в бронежилете нормально. А в обратку бежать так уже в падлу было. Вот. Но были, были хорошие там, ну, веселые такие моменты там с товарищами. Там рыбки пожарили, сети ставили, рыбки пожарили, там один раз даже вареники приготовили. Вот это для нас праздник живота был. Такой на передке, широкой, на вареники готовим. Но были и страшные времена. Такое, ну, у нас все живы, все здоровы вернулись. Наша ротація не пила, яких спиртних напівків, тому без ранені, без нічого. Ну і плюс велике везення, так вот, просто міни трохи мимо нас пролітали. У нас хороше місце було. Вот. Колись, напевне, Юрій і справді розповідатиме своїм онукам про той життєвий шлях, який довелося пройти їхньому дідусеві і ділитиметься своєю любов'ю до батьківщини. А вообще вот гордость э, за свою страну, за то, что ты украинец, она как ты думаешь, это врожденная какая-то вещь или откуда она берется вообще? Это наверное воспитание, скорее всего. Как воспитывали с детства, так оно и осталось. Вот. воспитывали ну, немного в школе, в интернате, там чуть, чуть жестко. Поэтому за воспитание за Украину там брались неплохо. Вот оно и осталось. Хотя, ну, может быть, не у всех. Ну, там родители тоже неплохо свое дают. Вот как нормальные люди, которые там с нормальных школ там. Тоже хорошие патриоты, там все. Какое будущее нашей страны Ну, то, что Донецкий и Луганск наш, это точно. Сто процентов. Насчет Крыма, ну, большое, очень большое желание, чтобы вернуть его. Не знаю, как там политики дальше будут рулить, но надо, чтобы он наш был. Как он будет, не будет, не знаю. А Донецк Луганск не отдадим отбиваем и отбивать будем. Надо было и в Крыму сразу начинать это воевать, и получили бы они Не отдали бы, наверное, Крым. Но Крым нам нужен. Ну, По-моему, я не вижу Украину как целостную страну без Крыма. Это уже не Украина, это кусочек Украины. представляешь, иногда там в каком-то, может, тебе даже такое, не знаю, или представляешь, вот ты на катере коросты въезжаешь назад в Севастополь и так далее и тому подобное. Вообще вот веришь, что вот чувствуешь внутри, что такое может случиться? Ну да, и как бы мы еще в Киеве когда-то писали рапорта, что мы согласны служить на территории Крыма после возврата Крыма. Я надеюсь, эти репорта где-то там лежат и вспомнят обо мне, когда Крым вернут, и меня обратно в Крым. Вот тогда я бы там им пальцы-то понадкусывал бы этим москалям. Я бы там пальцем, пальцем, и тыкал бы и говорил бы, я говорю же, блин, возвращаемся в Украину. А так, они предатели Родины, а если Крым вернется на Украину, куда им деваться? В Россию, где они никому не нужны? Вот, ну, как бы да, когда-то представлял, было бы неплохо такое, но сейчас Чуть-чуть времені для представлення сейчас о другому немножко думається. Плани суттєві. Герой нашої програми хоче вступати до військового коледжу, стати мічманом. А далі має чистолюбиві плани на просування по службі. Здається, це все Юрію Кузьменку по силі. А життя тільки слово. є ліж, любов і є смерть. Эй, а кто будет петь, если все будут спать? Смерть стоит того, чтобы жить, а любовь стоит того, чтобы ждать. Скільки б не доводилось чути розхожу фразу про те, що не ми такі життя таке. Та після спілкування з людьми, подібними до героя нашої програми, Юрія Кузьменка, особливо гостро розумієш, кожен сам приймає рішення і сам несе відповідальність, адже життя таке, бо ми такі.